Двигатель Mondeo 3, 2-литровый Duratec. Беспокоил стук. Стук похожий как стук клапана. Короче, ковырял, менял ГРМ, менял бошку в сборе, распредвалы, все на свете, все оригинальное, насос, поддон там, все на свете. Купил вкладыши, думал вкладыши. А в итоге оказалось, если так присмотреться, гильза. Гильза первого цилиндра отрыгнула, блядь, от блока. Все ожидал, но не это. Тем более гильзы в идеальном состоянии. Хон как будто бы вчера нарисовали. Знаете, видно какой-то заводской или какой герметик пошел. А на первом его уже нету. Вот видно, как гильза ходила. Просто в бок надавливаешь, видно, как гуляет, масло чвакает. Это, конечно, провал, блядь.